Привет, армия! Если в Тэхёне и Чонгуке и есть что-то необычное, даже несмотря на весь опыт и самообладание, которые они выработали за эти годы, так это то, что они все еще позволяют себе жесты и намеки, которые, кажется, выходят за рамки обыденности. Не потому, что они хотят вызвать любопытство, и не потому, что не осознают, какое внимание привлекают, а потому что, несмотря на всю отточенность и сдержанность, которые приходят с возрастом, бывают моменты, когда что-то просто выходит за рамки дозволенного. Они ветераны сцены. Они знают вес каждого взгляда, каждого движения, каждой паузы, которая длится на полсекунды дольше, чем нужно. Они знают, как пристально за ними наблюдают. И все же бывают моменты, когда инстинкт берет верх над намерением, когда эмоции движутся быстрее разума, когда тело реагирует раньше, чем разум успевает вмешаться. В эти моменты они привлекают к себе внимание, сами того не желая, словно раскрывая правду, которую не планировали показывать. В такие моменты ревность, сдержанная привязанность или тихая потребность подтверждения чувств проявляются почти непроизвольно. Они проявляются в самых незначительных мелочах. Взгляд, задержавшийся чуть дольше, внезапная смена позы, реакция, не совсем соответствующая непринужденной атмосфере. Они напоминают нам, что зрелость не стирает эмоции, она лишь учит управлять ими. И иногда даже это управление терпит неудачу. Оглядываясь назад на то, как эти чувства проявлялись на протяжении многих лет, становится ясно одно — они не исчезли, они эволюционировали. Вначале все было громче, импульсивнее, их было труднее не заметить. Теперь же те же самые чувства замаскированы более тонкими жестами, контролируемыми, осознанными, но не менее реальными. На самом деле их сдержанность только делает их более заметными, потому что чем тщательнее что-то сдерживается, тем заметнее становится, когда оно вырывается наружу. Возможно, именно это и делает их динамику такой захватывающей для наблюдения. Чем больше они стараются сохранять баланс и уравновешенность, тем яснее проявляется их связь. У зрителей остается отчетливое ощущение, что они наблюдают за чем-то хрупким и незащищенным, чем-то, что порой ускользает даже от их собственного контроля и становится невозможно скрыть. Вот почему один конкретный момент, 16 января 2026 года, после первого живого выступления BTS в этом году, так ярко запечатляется в моей памяти. Не потому, что он был драматичным или громким, а потому, что он был тихим, спонтанным и безошибочно человечным. Жест, который был слишком запоздал, чтобы его остановить. Атмосфера после выступления была расслабленной, почти игривой. Напряжение на сцене исчезло, сменившись смехом, подшучиваниями и непринужденными разговорами. Все чувствовали себя комфортно, погрузившись в тот знакомый ритм после шоу, когда бдительность немного ослабевает, а реакции становятся менее отрепетированными. Чонгук говорил о чем-то непринужденном, ничем не примечательном, когда Тэхён случайно прервал его. Это не было намеренно, просто естественное совпадение, которое происходит, когда люди взволнованы и вовлечены. Тэхён повернулся к Намджуну и спросил, какая у него любимая песня из нового альбома, явно заинтригованный и увлеченный моментом. Перерыв быстро утих. Разговор переключился на что-то другое, как это всегда бывает. Но Чонгук не оставил это без внимания. Позже, без всякого подсказки, даже без прямого вопроса Тэхёна, Чонгук упомянул, что его любимая песня постоянно меняется. При этом он не смотрел на Намджуна, он не смотрел в камеру, он смотрел прямо на Тэхёна. Не было причин для того, чтобы этот взгляд задержался, не было причин для того, чтобы момент растянулся, и все же он затянулся. Затем, по какой-то необъяснимой причине, не связанной с разговором или контекстом, Чонгук послал Тэхёну воздушный поцелуй. Это не было драматично, это не было преувеличено, это было быстро, инстинктивно и совершенно неуместно. И именно это сделало это невозможным игнорировать. В тот момент, когда Чонгук повернулся обратно к камере, реальность того, что он только что сделал, словно настигла его. Его лицо мгновенно покраснело, румянец разлился по щекам, выражение лица изменилось, превратившись в нечто среднее между смущением и недоверием. Было ясно, что он этого не планировал, ясно, что он даже не осознавал, что собирается это сделать, пока это уже не произошло.
Фанаты это заметили. Конечно, заметили. Но по-настоящему поразительным моментом стала не реакция зрителей, а реакция двух участников. Они засмеялись. Не громкий и показной смех, призванный отвлечь внимание, а застенчивый, слегка неловкий смех, который возникает, когда что-то неожиданное задевает слишком сильно. Смех, который не стирает чувства, а лишь подтверждает его. Реакция Тэхёна была столь же показательной. Он выглядел по-настоящему растерянным, практически отступил назад, его язык тела изменился, словно ему нужна была физическая дистанция, чтобы осмыслить произошедшее. Он не пытался сохранять спокойствие, не пытался скрыть свою реакцию. Его смущение было написано на нем отчетливо, и румянец, который проступал сквозь одежду, был виден всем. Пот на его лице только усиливал это впечатление. Люди могут интерпретировать подобные моменты как угодно. Кто-то увидит в этом игривое фан-сервис, кто-то совпадение, но меня поразило то, как все закончилось. Чонгук не пытался это объяснить, Тэхён не пытался полностью отшутиться. Момент был позволен существовать таким, какой он есть, кратким, неожиданным и, несомненно, интимным. Для меня это сразу же заняло первое место в списке публичных флиртов Тэхёна, не потому, что это было намеренно, а именно потому, что это не было намеренно. Когда атмосфера изменилась. Позже сотрудники предложили игру. Правила были просты – общаться только глазами и представлять, куда бы вы хотели отправиться, думая о фанатах, чтобы выиграть. Это должно было быть легкомысленно, возможность для игривого взаимодействия и преувеличенных выражений лица. Все начали смотреть друг на друга, пытаясь создать ту самую визуальную связь, которая требовалась в игре. Некоторые наклонились ближе, другие смеялись, несмотря на неловкость. Атмосфера была расслабленной, наполненной шутками, понятными только им двоим, и знакомой химией. В разгар всего этого Намджун пошутил, что уже точно знает, куда он направится. Чимин, всегда готовый подстроиться под настроение, решил пойти еще дальше. Подчеркивая идею глубокой связи, он протянул руку, нежно взял Чонгука за голову и приблизил их лица друг к другу, словно пытаясь прочитать его мысли. Это было преувеличено. Явно игриво. Такое взаимодействие, которое при обычных обстоятельствах ничего бы не значило. Тэхён стоял прямо рядом с ними. Сначала он, казалось, не замечал происходящего. Его внимание было где-то в другом месте. Поза расслабленная. Но затем, почти незаметно, что-то изменилось. Краем глаза он заметил их, стоящих ближе, чем ожидал. И Чонгук заметил, что он это заметил. Реакция была мгновенной. Прежде чем Тэхён успел полностью обернуться, Чонгук отстранился. Движение было быстрым, почти рефлексивным, словно его тело среагировало прежде, чем разум успел взвесить последствия. Чтобы скрыть внезапную перемену, он упомянул, что у него на уме два разных места, переключив внимание обратно на игру. Это сработало, на первый взгляд. Но что-то уже изменилось под этим. Взгляд, который выдал его. Что заставило этот момент задержаться, так это не само взаимодействие, а выражение лица Тэхёна после этого. Он пытался сохранять спокойствие, пытался держать лицо нейтральным, но перемена была очевидна. В его глазах мелькнуло что-то, что говорило о дискомфорте, или о ревности, или, возможно, о сочетании того и другого. Пока Намджун продолжал объяснять, куда он отправляется, думая об армии, Чонгук начал незаметно отстраняться. Он сделал шаг назад, затем еще один, медленно, обдуманно, словно создавая пространство, в котором он внезапно почувствовал необходимость. Тэхён не отводил взгляда. Он все это время смотрел на Чонгука. В конце концов его взгляд опустился. Улыбка, которая была на его лице, полностью исчезла, оставив после себя замкнутое, настороженное выражение. Когда Чимин, все еще смеясь, снова подошел к Чонгуку и коснулся его плеча, спросив, имел ли он в виду Lotte World, выражение лица Тэхёна ничуть не изменилось. Он остался неподвижным, серьезным, отстраненным. Как будто в этот момент он полностью вышел из игры.
То, что последовало дальше, не было мгновенным. Не было драматической конфронтации, резкого обмена словами, видимого взрыва эмоций, который можно было бы легко запечатлеть и воспроизвести. Вместо этого развернулось нечто гораздо более тонкое и гораздо более показательное. Это была такая тишина, которая не заявляет о себе, такая, которая тихо проникает в комнату и оседает там, меняя атмосферу, так что никто толком не понимает, когда это произошло. Тэхён ничего не сказал. Он никак не отреагировал внешне, он не отстранился так, чтобы привлечь внимание. Но изменение его энергии было очевидным. Теплота, которую он излучал в начале игры, легкие улыбки, расслабленная поза, непринужденное общение испарилась. Физически он все еще присутствовал, все еще стоял среди остальных, но эмоционально казалось, что он отступил за невидимую стену. Чонгук это заметил. Он должен был это заметить. Когда дистанция становится выбором. Поведение Чонгука сначала изменилось почти незаметно. Он стал меньше смеяться, его ответы стали короче. В то время как остальные продолжали шутить и участвовать в игре, Чонгук отставал, задерживаясь на шаг или два дальше, чем раньше, как будто он больше не знал, где ему находиться. Он несколько раз бросал взгляды на Тэхёна, короткие, но не слишком долгие, чтобы быть очевидными. Каждый раз результат был один и тот же. Тэхён не смотрел ему в глаза. Одного этого было достаточно, чтобы вывести его из равновесия. Тэхён всегда был экспрессивным, даже когда молчал. Его настроение проявлялось в его позе, глазах, в том, как он занимал пространство. А теперь в нем появилась какая-то тяжесть, сдержанность, которой еще несколько мгновений назад не было. В конце концов, Тэхён двинулся. Не резко, не так, чтобы это можно было расценить как избегание. Он просто отодвинулся в сторону, усевшись в угол сцены, как будто именно там он и собирался быть с самого начала. Его плечи слегка опустились, движения замедлились, его присутствие заметно уменьшилось. Остальные участники группы продолжили игру, не замечая или же не привлекая внимания к этому изменению. Игра продолжалась, смех возобновился, но Чонгук смотрел, как Тэхён уходит. Он не последовал за ним, он не окликнул, он не спросил, все ли в порядке. Вместо этого он остался на месте. Застыв на месте, его лицо напряглось от дискомфорта, который он не мог скрыть. Его сдерживало не безразличие, его сдерживала неуверенность. Взгляд, который задержался. Взгляд Чонгука следил за Тэхёном дольше, чем следовало. В его взгляде сейчас чувствовалась какая-то незащищенность, беспокойство, которое еще не нашло слов. Он словно колебался, обдумывая, стоит ли двигаться, вмешиваться, позволить ли моменту пройти мимо. В конце концов, он ничего не сделал. И это колебание, эта пауза говорили о многом. Потому что иногда незнание, как действовать, раскрывает больше, чем любое действие. Тэхён оставался в углу, внешне спокойный, с нейтральным выражением лица. Но искра, которая обычно его оживляла, погасла. Когда он улыбался, улыбка не доходила до глаз. Когда он кивал в ответ на разговор, это казалось автоматическим, почти отрепетированным. Что-то внутри него отключилось. Чимин видит то, чего не видят другие. Именно Чимин нарушил молчание. Он заметил это почти сразу, то, как Тэхён отдалился, внезапное падение его энергии, напряжение, которое оставалось под поверхностью. Чимин всегда был проницательным, чутким к эмоциональным подтекстам в группе. Ему не нужны были слова, чтобы чувствовать, когда что-то не так. Прежде чем Тэхён успел полностью слиться с фоном, Чимин подошел к нему. Камеры не запечатлели их разговор. Не было звука, который можно было бы разобрать, не было диалога, который можно было бы проанализировать. Оставалась только мимика, и иногда она рассказывает историю яснее, чем любые слова. Чимин слегка наклонился,
Его осанка была открытой, движения мягкими. Тэхьон повернулся к нему, внимательно слушая. Его плечи слегка расслабились, словно он был рад, что его заметили. Они говорили тихо, достаточно близко, чтобы их слова были предназначены только друг другу. Из другого конца комнаты за ними наблюдал Чонгук. Он не подошел ближе, он не перебивал, он остался на месте, руки свободно опущены вдоль тела, взгляд прикован к ним двоим. В его неподвижности было что-то сдержанное, словно он сознательно решил дать им пространство. Возможно, он доверял Чимину справиться с ситуацией. Возможно, он понимал, что в тот момент Тэхьону нужен кто-то еще. В любом случае решение не вмешиваться было обдуманным. Дружба, которая держит. Присутствие Чимина, казалось, успокаивало Тэхьона. Во время разговора Тэхьон медленно кивал, его взгляд то опускался, то поднимался. Он почти не улыбался, но напряжение в его позе смягчилось. Было ясно, что его чувства никуда не исчезли, но они были признаны. Уже одно это имело значение. Решение Чимина не позволить моменту пройти незамеченным подчеркнуло силу их связи как группы. Это показало понимание, выходящее за рамки поверхностного взаимодействия, осознание того, что даже на публике эмоции не просто отключаются. Тэхьон попытался взять себя в руки. Когда разговор закончился, он слегка выпрямился, глубоко вдохнул и повернулся к остальным. В его взгляде чувствовалось усилие, попытка вернуться в привычную атмосферу, восстановить хоть какое-то подобие нормальности. Чонгук тоже это заметил. Наблюдение без прикосновений. Позже Тэхьон забрался на подушку, устроившись на месте с привычным спокойствием. Он снова заговорил, принял участие в разговоре, вел себя так, будто ничего не произошло. Для тех, кто не обращал пристального внимания, это могло показаться убедительным. Но Чонгук был внимателен. Он не мог оторвать взгляда. Его взгляд следил за каждым движением Тэхьона, за тем, как он менял позу, как небрежно лежали его руки, как менялось выражение лица во время разговора. Это была напряженная сосредоточенность, не фильтрованная и не скрытая, как будто все остальное в комнате отошло на второй план. В выражении лица Чонгука теперь не было смеха, никакого приигрывающего преувеличения, просто тихое внимание. Это был взгляд, не нуждающийся в объяснении. Если бы кто-то искал наглядный пример того, как выглядит безмолвный намек, это был бы именно он. Никаких жестов, никакой физической близости, просто взгляд, который задержался слишком долго, чтобы быть случайным. Тэхьон же своей стороны, казалось, не осознавал этого, или, по крайней мере, решил этого не осознавать. Он продолжал говорить, продолжал двигаться, продолжал существовать в этом пространстве, не меняя своего поведения. Если он и замечал эффект, который оказывал, то не признавал его. И все же реакцию Чонгука невозможно было не заметить. Когда реакции говорят громче, чем намерения. Что сделало этот момент таким захватывающим? Это не было чем-то, что Тэхьон сделал намеренно. Это был контраст между его кажущимся безразличием и явным восхищением Чонгука. Тэхьон не пытался спровоцировать реакцию, он не играл на камеру, он просто был самим собой, тихим, комфортным и не осознавал направленного на него внимания. Чонгук же, казалось, не мог скрыть своей реакции. Его взгляд оставался прикован к Тэхьону, даже когда другие говорили, даже когда разговор менялся, даже когда не было очевидной причины продолжать смотреть. Как будто после всего произошедшего ему нужно было держать Тэхьона в поле зрения, нужно было подтверждение того, что с ним все в порядке, он все еще здесь, все еще присутствует. Именно эта невысказанная и непризнанная потребность сделала этот момент таким запоминающимся. Это не было громко, это не было драматично, но это было безошибочно. Для меня эта сцена стала одним из тех моментов, которые тихо, но твердо подтверждают идею о том, что Тэкук — это нечто такое, чего, как бы они ни старались контролировать, никогда нельзя по-настоящему избежать. И, возможно, именно это остается с нами дольше всего.
Ни сами жесты, ни взгляды, даже не моменты ревности, которые ускользают, прежде чем их удастся остановить. Остается в памяти тишина, которая следует за ними. То, как эмоции тихо улегаются в пространстве между ними, невысказанные, но глубоко прочувствованные. Потому что с Тэхьоном и Чонгуком ничто никогда по-настоящему не исчезает. Чувства не пропадают, они меняют форму. Они смягчаются, прячутся, учатся сдержанности, но никогда не теряют своей тяжести. И иногда в самые маленькие, самые неприкрытые моменты они снова всплывают, напоминая нам, что даже те, кто овладел самоконтролем, все еще остаются людьми в душе. Возможно, именно поэтому эти моменты так глубоко отзываются. Не потому, что они требуют, чтобы их увидели, а потому что они существуют, замечаем мы их или нет. И однажды увидев, уже не сможешь этого развидеть. Некоторые связи не нуждаются в подтверждении. Они раскрываются тихо, со временем, через паузы, через взгляды, через то, что ускользает, несмотря на все попытки скрыть это. И, возможно, этого достаточно.